Скажите, вам сразу начну с этого вопроса. Я видел, ваши подопечные были претензии к арбитрам. У вас теперь есть такая, можно сказать, функция, можно сказать, право ставить оценки. Какую оценку поставите? Или поставили уже? Э, нет, оценку еще не поставили. Но было много спорных моментов, которых мы не согласны и которые, можно сказать, повлияли на исход игры. С судейством недоволен, ну, можно сказать, недоволен, поставим тройку из пяти. Ну, були деякі моменти, де судили нормально і претензій нету. Ну а так, вчера в очередной раз починається перша гра чемпіонату, і з першої гри у нас починаються претензії в суді. Если так будет прожаться, то смысл такого чемпионата, я не вижу. Ну, кроме претензий к судьям, все остальное у вас сильно изменилось. Я вижу и много новых людей в составе. И не вижу Евгения Сиукаева, который был тренером и капитаном. А изменились ли задачи команды? Все-таки в прошлых двух, как минимум, чемпионатах атлетик, ну, прямо скажем, за лидерство не боролся. Что-то изменится в этом плане. Ну, Евгений Сиукаев, в первую очередь, он, хоть и нет его в данном нами, но он все равно в клубе, он считается владельцем этого клуба. Задачи у клуба в этом сезоне будут высокие. Мы хотим побороться как минимум ну, за первую пятерку, то и захотим попасть в первую тройку. За да. медали. Будем, будем бороться, будем играть. Команда изменилась, да. Команда изменилась, можно сказать, на 80%. Половина состава мы набрали молодежи. Сейчас А с чем на... связаны такие перемены? Недовольство по предыдущими результатами? Нет... Так как получилось, так как еще раз говорю, покинул нас главный тренер команды, Евгеницука, он по причинам не может сейчас быть с нами. Ну, так получилось, что игроки сами некоторые изъявили желание уйти, покинуть клуб, так как посчитали это нужным. Ну, мы с ними попрощались, и слава богу. Ну, то есть они ушли вместе с тренерами, правильно понимаю? Нет, они не ушли mm. вместе с тренером. они не так, потому что так получилось. Так, так сложились. Так обстоятельства. Хотели, они ушли, мы считаем, что. Если люди не хотят играть в коллективе, они, иначе коллективу не нужны, просто-напросто. У нас сейчас новая команда, новые, новые игроки, готовы быть да. с этим составом и будем доказывать это на ходе. Если взять сегодняшнюю игру и судейство моменты, где вы не согласны, вынести за скобки, чего вам не хватило до трех очков? Чего не хватило? Может, еще сыгранности не хватило. Команда новая, я же повторюсь, 80% команды это новые игроки, которые не играли еще за эту команду. Да, будем... на кубке, на кубке. Ну, кубок это и то, мы чуть-чуть по сравнению с кубком добавили пару игроков на нас посмотрели, где слабые стороны есть, что добавить. Ну, в принципе, я думаю, с каждой игрой мы будем добавлять, добавлять и будем ну, посмотрим это все на результате команды. Я думаю, мы результат покажем обязательно. Спасибо.